Всем привет, ребята! Сегодня мы будем играть тут чуть слагать новый предмет. Все, ребят, я понял. Потом два таких мяча. У нас какой-то окей. Мне кажется, какой-то окей. Климат-патрик дает. Это я офигеваю. Игра очень легкая, ребят, не зато она и плюнула. Мне, ребят, так. Если нечем заняться, можно мне, ребят, поиграть. Так что послагать мячи. Что ты делаешь? Все, я понял, это добавок еще и критик. Как вы знаете, книги сейчас набирают популярность. Так что... Окей. Офигеть. Ребята, у меня какой-то новый меч. Магазинчик, что-то обувь, новый предмет появляется на зиму. А, все, это давай, не появляйся, я уже хочу себе нормальный мяч. С этими мячами здесь, ребят, нельзя воевать. Очень готов, что готов? Пусть 2 раза быстрее. Все. Нет. Что-то пришлось лагать. Мне еще осталось 4 первых мяча. Мотивации не имеем пока что. Я не свой забиваю. Офигеть, окей. Ребята, мне уже не меч. В принципе, ребят, нормально. Не знаю, что. Не знаю, почему мне не нравится эта игра. Наш прикол. Я сейчас хочу попробовать закрыть все здесь, ребят. Прям все, ребят, в поле. Давай, следуем. Это будет долго, наверное. Не готово. Мне кажется, я добьюсь. Ну, до нового мяча. Да, у меня, ребят, точно будет уже новый меч. А если его и не будет, то я просто буду поменьше звука. Если у меня не хватит на новый меч, ребят, я так буду орать. Потому что смотрите, сколько у меня уже здесь мечей. Офигеть, ребят, смотрите. Просто это не знаю, что здесь творится, ребят. Если у меня здесь не хватит на новый меч.
Я говорю, я один. У меня, конечно же, хватает, потому что эта игра не такая тупая. Кликать почти 2 часа. Нифига не получить. Оу. Включи двойки, так типа я... Ребят, я не знаю сколько. Я, наверное, сделаю, чтобы эта серия набрала. Сейчас придумаю. Когда эта серия, ребят, наберет. Сейчас скажу, сколько лайков. Не могу придумать, сколько лайков. Взять. Так вот, ребят, я уже вот столько вот здесь накопил, ребят. Я, наверное, сейчас поднакоплю своего левела и вернусь к вам. Так вот, ребят. Короче говоря, ребят, я подкопил себе левела, сейчас посмотрим. Я себе уже побыстрее хочу, чтобы побольше короче денег получить. Потому что мне очень нужно сейчас бабки, просто деньги. Я сейчас у меня было как петь деньги сыпят себе нравится. Избавиться. Так вот, ребята. Блин, только не это, ребята. Хотя бы не умеете. Все, ребята, стойте. Теперь у меня сразу ничего. Удалить. Пусто. Все, ребят, наконец. Да, ребят, смотрите этот момент. Самый жесткий. Смотрите, что такое. Все, отмена. Да, ребят. Я офигеваю, какая-то игра легкая. Просто. У меня уже меч какого-то там левела. Использовать, конечно же. Мне это не подтвердить никак. Я сам еще добавку сейчас покликаю и получу дофига их синих. Клики с контами вообще быстро текут. Ребят, я просто не понимаю, где здесь какое оружие, с каким нужно складывать. Все, вы не поверите, как я стоим здесь, как будто в другой мир попал. Офигеть. Это правда. Кому не лишь надо, так правда. И бежать потом со скоростью гипода. Сейчас мне кажется, я хочу вот это. Офигеть. Парковки. Но выше есть 2 шанса уже. Ребята, вот смотрите, вот каким местом вот это вот меч выглядит клево. Да даже, блин, этот меч клево лучше выглядит. Какой
Блин, дорогой, ребята. Я даже не знаю, ребята, продолжать ли мне эту игру или нет. Это решает лишь только ваши лайки. Если у меня, ребята, если у меня, ребят, на этом видеоролике наберется, сейчас скажу, там, лайков, ребят, примерно так. 5 лайков, ребят, если у меня наберется, то я буду снимать, ребят, новый видеоролик. Да, ребят, вы не поверите, если я включил самодельную эту штуку, которая сама их складывает. Типа, вот автоштука вот эта. Посадили, складывали. Да, и это, ребята, очень выгодно. Потратил так мало алмазов и вообще очень быстро все получается. Да. Это с этим. Это с этим. Это с этим. И это с этим. О, офигеть, это вообще какое-то говно. Это вообще, если честно, ребят, выглядит как какая-то какашка. Даже этот меч лучше. Сделали бы какой-нибудь стильный бы меч. Я что-то трачу по ляму. Да, ребят, я просто в никуда делаю этот. Я думаю, наверное, на 13 минут закончу этот видеоролик. Где-то так, чтобы у меня было такое эпичное заканчивание 13 минут. Я, наверное, не в видео еще, наверное, немножко попрокачиваю здесь, ребят. И потом, когда вы уже будете, ребят, смотреть, я тут, наверное, уже буду богом в этой игре. Все буду делать ультра-мега ковку. Сколько уже? 1 миллион, да? Нужно 4 ляма, так что двойная ковка. Да, ребят, сейчас я буду, ребят, уже заканчивать свой видеоролик. Мне кажется, я прям сейчас его закончу. Ладно, ребят, следующая серия выйдет, когда вы наберете 5 лайков. Пожалуйста, подпишитесь. И до новых встреч, ребят. Всем пока. До новых встреч.